План Трампа. А есть ли альтернатива? Западные издания сообщают подробности плана Трампа, упоминая, что настоящий план нового президента не знают даже его советники. План, по их мнению, должен включать заморозку фронта по линии боевого соприкосновения. И тут возникает вопрос, а есть ли альтернативы у Украины в условиях, когда демократическая администрация тормозила поставки военной помощи, чтобы не спровоцировать Кремль на сверхэскалацию, и тормозила каждый раз, когда Украина имела шансы развить успех. Демократическая администрация настолько затянула войну и так сильно останавливала украинские наступательные операции, что проект мобилизации стал фактически катастрофическим. Темпы поставок вооружения были настолько вялыми, что Россия уже после подписания пакета прорвала восточную оборону и продвигается с наибольшей скоростью с начала войны. Администрация Байдена построила настолько дырявую систему санкций, что Россия умудрилась стать центром солнечной системы теневого импорта и экспорта, получая беспрецедентное количество стратегических военных материалов прямо из западных столиц. Администрация Байдена покидает Белый дом под полное слияние Китая и России, с соответствующим неприкрытым подключением Северной Кореи, Ирана и теневого потенциала Китая в путинскую войну. И при этом мы знаем позицию Трампа – заморозить фронт. И она была чудовищной еще 1,5 года назад. Но сегодня заморозка фронта под минимальные неписанные гарантии Трампа – это лучшее, что может произойти. То единственное, что может сделать Вашингтон в ближайшее время – это перевести переговорную линию с плоскости Россия-Украина в плоскость Россия плюс Китай, США плюс ЕС плюс Украина. Так, Украине важно стать частью глобального уравнения о контурах безопасности. Именно это новое уравнение по безопасности в Европе и будет некой гарантией. А Байден, к слову, не предлагал и ее. Байден отвергал вступление Украины в НАТО и не предлагал никакой альтернативы гарантии безопасности. А теперь к самому интересному. Коллеги из республиканской партии, с которыми ваш покорный слуга провел триумфальную ночь выборов, говорят о том, что первый шаг Трамп сделает в сторону Зеленского. Именно Зеленский сначала должен согласиться на модель урегулирования Трампа. Если Зеленский не согласится, по словам коллег, Трамп полностью отключит военную помощь Киеву, вслед за Штатами улетит и военная помощь Германии. Но модель Трампа предполагает второй шаг к Путину, и Путин должен согласиться на глобальные условия Вашингтона. При этом республиканцы сообщают, что им известно, что Кремль на такой мир соглашаться не планирует. И тогда рычаг принуждения перейдет в руки Трампа, но уже против воли Москвы. Республиканцы расценивают вариант гибридной дипломатической сверхэскалации Трампа как чрезвычайно вероятный. В этом контексте Украине необходимо найти точку конструктивного диалога с республиканской партией, а не точку отправки хамских писем, как это было после прошлой контактной линии с Трампом. Приход Трампа сильно ударил по весу политических акций Ирана и КНР. Ключевые звенья оси зла отчетливо понимают, что прежней лояльной политики деэскалации уже не будет. Уже просачивается информация, что Израилю дали карт-бланш на любые действия против Ирана. По этому поводу добавлю то, что Минюст США сообщил, что Иран готовил убийство Дональда Трампа. Ну, вы, наверное, понимаете, к чему все идет. Есть вероятность, что подобие карт-бланша может получить и Украина, но для этого сам Трамп должен понять, что не Киев противится заморозке фронта, а Москва. И тогда Дональд начнет свою любимую игру по принуждению к переговорам и безопасности через силу. Если Украине проморгает этот момент, постаравшись сыграть на прежнем рояле, Вашингтон выйдет из теоретического переговорного треугольника. И тогда безопасность Украины повиснет на ЕС, с его соответствующими военными и экономическими проблемами. В этом контексте интересы Украины частично могут быть защищены только глобальной сделкой и только на основе принуждения Москвы, но не наоборот. Согласно слухам, команда Трампа раскрыла некоторые детали нового мирного плана для Украины. Первое. Ограничить стремление Украины к вступлению в НАТО. Предполагается временное ограничение на срок до 20 лет, чтобы снизить напряженность и создать условия для переговоров. Второе. Создать демилитаризованную зону вдоль текущей линии фронта. Зона безопасности будет установлена без участия войск США,
что позволит избежать прямого вмешательства, но обеспечит защиту и снижение эскалации. Третье. Продолжение поставок вооружений Украине. Соединенные Штаты будут поддерживать украинскую оборону, оказывая военную помощь и поставляя вооружение, необходимое для защиты суверенитета страны. В целом, для Украины считаю это выгодным предложением, поскольку оно обеспечивает защиту и военную поддержку, не привязываясь к срочным обязательствам по вступлению в НАТО. Но учитывая, как Россия выполняет свои договоренности, есть все основания полагать, что даже при формальном согласии со стороны России соблюдение условий соглашения продлится в лучшем случае несколько месяцев. Отметим, что в ходе выступления на Валдае Путин заявил о готовности к переговорам с Трампом и озвучил условия мира с Украиной. Путин сказал, что включенные в Россию регионы должны остаться в составе России. Речь идет о Донецкой, Луганской, Херсонской и Запорожской областях Украины. Граница Украины должна проходить в соответствии с суверенными решениями людей, которые живут на определенных территориях, которые мы называем своими историческими территориями. Все зависит от динамики происходящих событий. Летом Путин уточнял, что войска Украины должны быть выведены из этих территорий, причем в административных границах, то есть удерживаемые Украиной областные центры Херсон и Запорожье тоже должны быть переданы под контроль России. Видимо, это и будет придерживать Путин для переговоров в виде торг уместен. Путин также дал понять, что нейтральный статус Украины остается ключевым условием мирного урегулирования. План Путина почти совпадает с вариантами урегулирования конфликта, рассматриваемыми командой Трампа, описанные в The Wall Street Journal. Все варианты, предлагаемые советниками нового президента США, предусматривают заморозку текущей линии фронта и приостановку переговоров о вступлении Украины в НАТО. Постскриптум. По информации некоторых зарубежных СМИ, Илон Маск выдал инсайт о скором окончании военного конфликта в Украине. Он лично участвовал в разговоре Трампа и Зеленского и сообщил, что Трамп планирует создать 800-мильную демилитаризованную зону по линии фронта между Россией и Украиной, где разместятся британские и европейские войска. Скоро бессмысленным убийствам придет конец. Время для поджигателей войны и спекулянтов истекло, написал Маск. Ранее СМИ сообщали, что советники предлагают Трампу завершение боевых действий по линии фронта, закрепление за Россией занятых ею территорий, создание по линии фронта буферной зоны, куда должны войти миротворческие войска, но не американские, и остановку интеграции Киева в НАТО на 20 лет. Отметим, что Зеленский и Трамп в день его избрания провели телефонный разговор, который длился около 25 минут. Во время звонка к ним присоединился Илон Маск. То, что Зеленский услышал от Трампа, в некоторой мере его успокоило. Об этом пишет Axios со ссылкой на источники. По информации Bild, во время телефонного разговора Трамп сказал Зеленскому: «Я обещаю, вы будете счастливы со мной». Могу добавить, что 25 минут – это очень большой знак внимания как для такого звонка, особенно в день избрания Трампа, когда он принимал ото всех поздравления и время было крайне ограничено. Обычно это формальные разговоры, которые длятся не более нескольких минут. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал.